Здравствуйте. Начинаем очередную передачу в серии у редакционного камина газеты «Фармацевтический вестник». Сегодня у нас в гостях генеральный директор компании «Галдерма» Денис Патрушев. Добрый день. Спасибо. Здравствуйте. Денис, мы имеем некий такой формат в этой передаче, когда для заинтересованных зрителей, слушателей мы пытаемся в дружеской, открытой беседе приоткрыть некие интересные моменты в развитии компании или в развитии тех или иных ведомств, тех или иных, как нам кажется, ключевых игроков фармацевтического рынка, системы лекарственного обеспечения. И вот мы очень рады, что мы смогли заполучить вас в качестве собеседника. Полина Звездина, корреспондент газеты «Фармацевтический вестник», и я главный редактор газеты. Вот хотели бы вас немножко помучить в дружеской, расслабленной обстановке. И один из первых вопросов, он несколько традиционный, но он позволяет вот как раз увидеть, что самого важного вы видите, или вы ощущаете, или вы считаете сейчас происходит на рынке, и что самого важного произошло в 2014 году. Соответственно, вопрос – это какие яркие моменты 2014 вы считаете ключевыми в бизнесе, вообще в обстановке, в антураже нашем фармацевтическом происходили? И можно из этого же сразу, наверное, перейти в обсуждение наиболее важных приоритетов на 2015 год. Достаточно длинный вопрос, постараюсь ответить на него. Но, может быть, давайте я сначала начну, наверное, с буквально двух предложений про компанию, да? Для того, чтобы просто мы поняли, то поле, на котором мы играли, во-первых, оно исключительно коммерческое. То есть компания «Галдерма» – это компания, которая была создана 34 года тому назад как игрок на исключительно коммерческом рынке и как игрок исключительно на дерматологическом рынке. То есть наш рынок – это один-единственный рынок, сфокусированный дерматологический рынок. Но на самом деле, и это очень интересно, и мы это сами чувствуем даже внутри компании, немножко меняется философия компании. В момент своего образования компания создавалась как фармацевтическая компания, и основной идеей создания было внесение инноваций в разработку препаратов для лечения дерматологических заболеваний. То есть мы говорили о коже, понятно, что когда мы говорим про дерматологию, мы говорим про кожу, мы говорили о коже как об органе, который уже имеет некую патологию. И мы выпускаем лекарства рецептурные, либо безрецептурные, которые лечат кожу. Решают проблемы. Решают возникшие проблемы. Уже когда-то возникшие. Но сейчас, чем больше мы узнаем про этот орган, да, про кожу, тем больше мы понимаем, что профилактика – это наше все. И надо просто не допускать заболевания. И сейчас очень большой фокус компании находится именно в зоне продуктов, которые помогут профилактировать заболевания. То есть это защита кожи, это питание кожи и это уход за кожей. И в этом отношении компания «Галдерма» перестала быть такой, знаете, чисто фармацевтической компанией. Это компания, которая сейчас играет, мы продолжаем играть, скажем так, в сегменте фармы. Когда я говорю про сегмент фармы, это значит, что мы взаимодействуем с врачами, мы взаимодействуем с фармацевтами. Наш основной канал распространения препаратов – это аптеки и аптечные сети. Мы не идем в такой широкий ритейл, масс-маркет, супермаркеты и так далее, и так далее. Но мы взаимодействуем напрямую с пациентом тоже. И сейчас мы предлагаем не только препараты лекарственные, которые регистрируются как без рецептуры или рецептура. Мы предлагаем еще медицинское оборудование, и мы предлагаем еще косметические средства. Ну и на самом деле я могу сказать, что в России, конечно, заниматься косметическими средствами гораздо приятнее, чем лекарствами, да, учитывая нашу, так сказать, регистрацию, да, и те требования, которые предъявляются к регистрации лекарственных средств, и те очень простые средства, простые требования, которые предъявляются к регистрации косметических препаратов
препаратов. Это 2-3 месяца. Да. Я бы хотела про косметические средства задать отдельный вопрос. Дело в том, что косметические бренды, правда, в основном идет речь о тех брендах, которые распространяются в крупных именно косметических сетях, они отмечают, что каждый кризис дает им очень серьезный прирост продаж. То есть как бы наоборот действие. То есть все плохо, все хотят прихорошиться. С аптечной косметикой этот принцип работает? Вы уже успели это отмечать в предыдущие годы? И вот как вы думаете, что сейчас будет? Вы знаете, ну вот я, наверное, сначала, так сказать, закончу мысль, которую вот начал Герман, да, по поводу некого развития компании. Если говорить про компанию, то компания достаточно молодая, да, и если вот, мы будем говорить про кризисы, которые мы уже переживали, то, по сути, компания Galderma, ну, в полной мере еще не пережила кризисов, поскольку компания присутствует на российском рынке как представительство всего с 2001 года, то есть кризис 1998 года компания подскочила, да. Вот. И как ООО мы открылись только в 2012. То есть кризис 2008-2009 года лег в большей степени на плечи наших партнеров-дистрибьюторов, чем на непосредственно компанию. Но, однако, если мы посмотрим на, вот, так сказать, на историю развития и на уровень продаж компании, и на уровень инвестиций, кстати, которые осуществляет материнская компания вот, в российскую дочку, мы как раз увидим, что 2008 год и 2009 год, наоборот, были некой точкой роста для компании. Потому что, когда кризис грянул в 2008, он сначала грянул в Европе, и, естественно, так сказать, в первую очередь пострадали развитые рынки. И для того, чтобы компания выполнила свои обязательства перед своими владельцами, необходимо было искать какие-то другие возможности, какие-то другие рынки там, где можно было получить результат. И тогда компания приняла достаточно серьезные решения, и оно, как оказалось, оно было правильным. Бюджет был перелоцирован как раз на развивающиеся рынки. И Россия в тот момент была как раз одним из таких вот ключевых развивающихся рынков. И остается на самом деле, наверное, все равно мы все-таки еще развивающийся рынок. Мы даже под тем темпом роста, который мы демонстрируем, даже в кризис, все равно мы гораздо выше, чем страны Евросоюза. Бюджет был перелоцирован на Россию, и компания на самом деле впервые выступила в такую широкую коммуникационную кампанию с конечным потребителем. Мы дали телевизионную рекламу. И вы знаете, на самом деле это стрелило очень здорово. То есть буквально в течение нескольких месяцев компания по ряду своих продуктов, по тем продуктам, где реклама вышла на телеэкран и где была вот эта коммуникация с конечным потребителем, компания стала лидером рынка. То есть рыночная доля была набрана очень быстрыми темпами, и сам рынок, что самое интересное, он вырос очень сильно как раз благодаря росту компании. Это в 8-9 год. Это 8-9 год, да. И на самом деле с тех пор мы, так сказать, до сих пор продолжаем, мы эксплуатируем вот эту самую стратегию, мы делаем акцент на коммуникации с конечным потребителем, благо большинство наших продуктов, они зарегистрированы как OTC-препараты, и мы имеем такую счастливую возможность, не нарушая закон. Мы проводим такую интегральную медиакомпанию. То есть в 2014-м вы... Мы продолжили, мы продолжаем, мы, безусловно, все это делаем. С 2009 года мы увеличились в 4 раза в России по объему, благодаря вот этой вот стратегии коммуникации. Мы достаточно серьезно увеличили наш портфель, потому что портфель был очень маленьким. Он сейчас остается не очень большим, у нас порядка 12 брендов, что, конечно, мало, и иногда мы чувствуем, что нам чего-то не хватает, и нам было бы интересно поиграть в тех сегментах, где нас на сегодняшний момент еще пока нет, да. И мы, конечно, выросли как компания, как организация, потому что 4 года тому назад это было порядка 30 человек сотрудников, сейчас это больше 100 сотрудников, которые работают в 16 городах в России. Поэтому 2014 год, я бы не сказал, что он был каким-то, наверное, уникальным с точки зрения вот этого поступательного развития компании. Он был очередным годом в
череде успешных лет, которые компания прошла с 2009 года. Ну, конечно, я могу отметить, наверное, последний квартал 2014 года, и это отмечают все профессионалы, все игроки фармрынка, что, конечно, тот бум покупательский, да, вот этот шопинг-бум, который мы все видели. Да. Вы тоже под него попали, да? Мы тоже под него попали, и те продажи, которые мы получили в декабре, они гораздо выше, чем продажи декабря 2013 года. И, в общем, несмотря на то, что декабрь традиционно у нас такой не очень сезонный месяц, скажем так, для наших продуктов, декабрь был для нас одним из наиболее успешных месяцев прошлого года. А если говорить про 2015 год, на самом деле, вот сейчас, на сегодняшний момент, несмотря на то, что прошло уже, в общем, 1,5 месяца из Нового года, я бы... Вот если задать вопрос, есть ли кризис, да, и об этом много спорят и много говорят. Вот, вы знаете, я не готов ответить на этот вопрос. Я на самом деле могу вам сказать, что вот то, что я ощущаю, это вот... То есть сейчас идет период нестабильности. То есть делать какие-то выводы, делать какие-то умозаключения, безусловно, рано. И, ну, январь, он вообще традиционно такой... достаточно не очень показательный месяц в России, учитывая праздники. В этом году он был совсем не показательным, учитывая, что вот этот декабрьский вот этот бум. Мы сказали себе: окей, ну, январь, что называется, пока непонятно, что происходит. Мы будем смотреть, что происходит в феврале. Вы знаете, в феврале пока тоже непонятно, что происходит, потому что по ряду продуктов происходило, уже происходило, да. По ряду продуктов мы показали очень успешный рост. По ряду продуктов, ну, я не могу сказать, что это стагнация, но это, в общем, такое замедление, скажем так, да. И сейчас пока я тоже не готов сказать, это что, это какой-то рыночный тренд, или это кризис, или это мы плохо работаем, или это что-то происходит на фарм-рынке, что вот на самом деле непонятно. Компании для себя многие там, ну, если не приняли решение, то начинают обдумывать серьезно варианты, ну, сокращения или наоборот там, например, вложить все в телевизор и посмотреть, как оно будет, или там какой-то из брендов развивать, а эти перестать развивать. Вот пока такого... Вы знаете, я всегда сторонник, как говорит, да, истина, она всегда где-то посередине находится. Я, в общем, это мой такой принцип по жизни, я всегда сторонник некого сбалансированного подхода. То есть вот эти крайности, а давайте вот это вообще не будем делать, давайте будем все делать все здесь, они, как правило, не работают. Та стратегия, которая у нас есть, и мы много говорим о том, где вот должны быть вот эти деньги, да, это должны быть деньги в телевизоре, или это должны быть деньги в аптеках и в аптечных сетях, или это вообще какие-то проекты с дистрибьюторами, например, да, или вообще нужно все закончить и нужно бросить все деньги на коммуникацию там, через Институт медицинских представителей. На самом деле практика показывает, что работает некий сбалансированный подход, и нужно использовать все эти каналы. И те результаты, которые мы на сегодняшний момент имеем, то развитие, которое мы имеем, является очень четкой демонстрацией, что этот подход в нашем, по крайней мере, случае, в случае вот ритейлового рынка, дерматологического рынка, компании Galderma как компания, он работает. Поэтому мы на сегодняшний момент, честно говоря, мы не пересматривали ни тот бюджетную цифру продаж, которую мы обещали, так сказать, материнской компании достигнуть. Мы не пересматривали наши инвестиции, да, и в какие-то маркетинговые программы, и в людей. Мы не собираемся сокращать сотрудников, мы не собираемся сокращать тот объем телевизионной рекламы, который мы даем, тот объем работы, который мы ведем с дистрибьюторами, и те финансы, которые мы направляем, например, на контракты с аптечными сетями. И они зафиксированы в рублях. Да, это, конечно, да, здесь нужно сделать оговорку, что это рублевые. Мы все-таки работаем сейчас здесь как российское подразделение, то есть весь наш оборот – это рублевый оборот. Понятно, что когда мы будем пересчитывать это все, и мы будем, так сказать, смотреть на все на это в твердой валюте, конечно, наш результат для мамы, да, для материнской компании, он хуже с
становится, но надо понимать, что мы хуже становимся в уровне продаж, но в уровне чистого профита мы остаемся такими же, потому что наши инвестиции, они тоже рублевые. Да. Если мы сокращаем и здесь, на выходе, да, в процентном, получается все то же самое. Да. И, в общем, да, и даже несмотря на это сокращение, в принципе, российский рынок для Galderma остается очень интересным рынком. Мы в 2014 году были рынком номер 2 в Европе после Германии. Сейчас мы немножко откатились там наверное, на 5-ю, на 6-ю позицию. Но, тем не менее, среди всех стран Европы, да и, в общем, наверное, всего региона, мы относимся к региону Европа, да, Middle East и Африка, соответственно. Среди всего региона мы все еще очень интересный и очень фокусный рынок для компании в целом. Ну, тут, возвращаясь немножко к моему вопросу, вы уже заметили, что с начала года можно отметить некоторую разницу, да, какие-то продукты растут, какие-то падают. Да. Вот немножко подробнее, какие растут, какие падают. Вот. Вы знаете, растут, на самом деле продолжают расти продукты, которые недавно вышли на рынок, которые находятся в активной стадии, да, у нас в активном вот этом лонч-периоде, да, и тот темп роста, который мы планировали, он практически на 100% оправдывается. Немножко замедлили свой рост, ну, такие вот матерые продукты, да, которые достаточно давно уже на рынке. Ну, наверное, где-то чувствуется чуть-чуть замедление роста дорогостоя. Да? Дорогостоящие продукты пострадали в первую очередь. Но здесь я тоже могу сразу сказать о том, что вот когда я говорю, что сейчас период какой-то неопределенности, на самом деле и с ценами происходит, ну, по-русски говоря, черти что. Потому что мы периодически получаем сигналы от наших представителей, да, с мест, которые фотографируют нам упаковку нашего препарата в аптеке, присылают ее нам с ценником, да, и спрашивают, а что случилось с ценой. И мы прекрасно понимаем, когда мы смотрим на эту цену, мы прекрасно понимаем, что наша отпускная цена дистрибьютора и та цена, которая находится на сегодняшний момент на полке, отличается в 2 раза. То есть 100% отличия. То есть вот эти 100%, они оседают где-то вот в этой вот трубе, да, на уровне дистрибьютора, на уровне аптеки, ну да, скорее всего, на уровне дистрибьютора, на уровне аптеки больше негде, потому что цепочка достаточно короткая. И хочется спросить, а почему, да, почему такое происходит? Наоборот, наверное, когда мы говорим о кризисе, когда мы говорим о какой-то потенциальном снижении покупательной способности, цены должны быть тем, что должно быть мониторируемо в первую очередь и играть вот на этом повышении цены, причем, ну, действительно, это такое, знаете, как огульное повышение. Наверное, не очень красиво. Вы рублевые свои цены насколько поменяли? У нас была инфляционная поправка, не секрет, что мы каждый год проводим эту инфляционную поправку. В этом году, учитывая, что реальная инфляция 11,4% по итогам года, она оказалась выше, чем прогнозируемая в середине года, наша инфляционная поправка в целом по всему портфелю компании составила 6,5%. То есть кризисной поправки не было? Да, нет. То есть вот в этих 100%, да, 6,5% наши, да, но все остальное где-то в трубе. Вообще то, что у вас 100% наценки аптеки могут выставить, значит, что вы продаетесь. Вы знаете, вот на самом деле это тоже интересный вопрос. То есть мне хочется посмотреть в глаза вот этой вот заведующему вот этой аптеки и спросить, а как вообще продается этот продукт? Потому что я прекрасно понимаю, что в той же аптеке там, я не говорю про дискаунтеры, но сетевая аптека, с которой у нас есть некое сотрудничество, и у нас есть некая программа взаимодействия, тот же самый препарат будет по цене там, на 30, на 40, на 50% меньше. И мне кажется, на самом деле, что вот эта вот игра с ценами, она делает хуже только самим вот этим игрокам. И в этом отношении, наверное, я могу отметить, что вот эти вот сотрудничества с аптеками, которые идут на это, и аптечными сетями, безусловно, поскольку вот эта тенденция к агломерации, да, в аптечные сети, она явно совершенно на рынке существует.
она делает лучше всем. Она делает лучше нам, как производителям, потому что мы прекрасно понимаем, куда мы направляем свой бюджет, и мы прекрасно понимаем, что мы от этого бюджета получаем и какой результат мы хотим достичь. Это прекрасно для самой аптечной сети, поскольку не секрет, что для аптеки, для аптечной сети выручка, та финальная выручка, которую она имеет, она на сегодняшний момент достаточно серьезно уже зависит от этих маркетинговых контрактов, которые аптечная сеть имеет. Но это еще и потребитель выигрывает от этого, потому что он получает некую гарантию того, что продукт будет на полке, и он будет по разумной цене. А вот эти вот отдельно стоящие уникумы, которые начинают пытаться нажиться на кризисе и ставят там плюс 100% к цене, ну, наверное, они просто не жизнеспособны, они сами по себе скоро умрут. Да, я все-таки хотела спросить, вот опять же, по растущим и падающим продуктам. Как вы сейчас вот с начала года успели уже заметить, что растет или падает? Косметика или вот именно лекарственные средства? Ну, портфель не очень большой, да, поэтому я не могу, к сожалению, вот сделать такое вот разделение, тем более вся косметика, которая на сегодняшний момент у нас есть, это продукты новые, это продукты вот эти ланчевые. И они как раз растут. Они как раз растут, да, то есть если говорить про падение, то это лекарственные средства, но я бы здесь не проводил некий тренд. То есть вы бы все-таки делили на лонч и такие препараты уже все-таки делил бы на лонч и не лонч. Конечно, здесь, безусловно, важен еще сам рынок и уровень конкуренции на этом рынке. Конкуренты, они большие, они сильные, они не дремлят. И, естественно, стоит тебе зазеваться, у тебя сразу отхватывают рыночную долю. Поэтому я допускаю, что это какая-то активность конкурентов тоже на этом. Здесь тоже сыграла свою роль. Но, в общем, на самом деле я могу сказать, что если мы говорим про косметику, это, в принципе, тренд последнего времени. И вот да, вот то, что вы спрашивали, что в кризис, наоборот, растут вот эти вот косметические продукты, наверное, отчасти это так, поскольку люди, знаете, я думаю, что люди просто не то чтобы начинают больше заботиться о себе, а люди начинают оценивать свои затраты и оценивать полезность этих затрат. И люди начинают тратить деньги на то, что действительно полезно, приятно и нужно, и делает, в конце концов, тебя здоровее, красивее и счастливее. Да, совершенно точно. Поэтому этот тренд увеличения продаж вот этой вот, ну, так называемой медицинской косметики, да, в аптеках, это совершенно четкий тренд последних лет. Если мы посмотрим на все графики продажи вот, аптечных продаж, то мы увидим, что растут два сегмента. Это безрецептурные продукты, препараты и аптечная косметика. И это совершенно понятно. То есть люди хотят заботиться о себе, и люди хотят сами быть творцами своего, так сказать, здоровья, да, поэтому они идут в аптеку и покупают безрецептурные продукты. Более активно, чем раньше. Да, более активно, чем раньше. А вот если чуть-чуть в сторону вопроса брендирования уйти. С одной стороны, Galderma имеет сильнейший корпоративный бренд. Ну, то есть Galderma сама по себе бренд достаточно яркий, значимый и известный. Ну, причем, это приятно слышать, не все так думают. Причем как среди профессионалов вот, цепочки поставки, то есть дистрибьюторов и аптечных сетей, так и среди конечных покупателей. Но там железная логика диктует, что в основном такое брендирование, оно работает на продуктах, где высока роль врача, какого-то посредника, который советует. Да? Сейчас вы выходите и больше начинаете концентрироваться на конечном потребителе, на первостольнике, на аптеке. Там до сих пор во многом лучше работала система индивидуального брендирования, то есть когда каждый отдельный продукт, и даже, возможно, люди не знают, кто его производит. Как правило. Вот из этих двух таких крайностей, ну, я помню, что вы так крайности не берете, но если вот из этих двух крайностей, вот акцент у вас сейчас будет куда-то смещаться, или вы сконцентрируетесь на чем-то одном, или вот какой-то баланс в этом будет? Вы знаете, на самом
самом деле, ну, это такой философский вопрос, да, мы все помним, что существуют вот эти два подхода, восточный, западный подход, да, европейский подход и вот этот японский подход к брендированию, когда западный подход больше нацелен на индивидуальное брендирование продуктов, японский – это все-таки некий зонтичный бренд, который дальше… Вы знаете, на самом деле в Galderma на сегодняшний момент, наверное, больше все-таки распространен вот этот западный подход. И если мы говорим именно про конечного потребителя, конечные потребители больше знают бренды. И если вы там спросите, у подростка, какой препарат помогает тебе от акне, он наверняка скажет, что это Базерон. Ну, я надеюсь, что он скажет. По крайней мере, все данные опроса потребителей, которые у нас есть, они говорят, что как минимум там 32% опрошенных должны это сказать. Но если у него спросить, а какая компания производит этот продукт, наверное, да, наверное. То есть, наверное, бренд Galderma, он что-то значит, и он достаточно, так сказать, неплохо звучит для уха дистрибьютора, для уха фармацевта, но для конечного потребителя пока гораздо сильнее индивидуальные бренды. Мы немножко меняем этот подход в последнее время. Но мы меняем его не с точки зрения брендирования, зонтичного брендирования компании. Мы меняем его с точки зрения зонтичного брендирования продуктов. То есть, например, когда мы говорим про косметические средства, да, понятно, что косметических средств их масса, и они предназначены для совершенно разных вещей. Есть увлажняющие средства, есть очищающие средства, есть средства, которые борются с излишней жирностью кожи, есть средства, которые могут помогать компенсировать каким-то образом воспалительные высыпания, воспалительные элементы. Есть линейка, например, солнцезащитных, да, средств и так далее, и так далее. И можно было бы для каждого продукта придумать свой собственный, отдельный собственный бренд и начать его продвигать. Линейки или продукты? Или линейки, или продукты. Ну, например, там бренд А для чувствительной кожи, бренд Б для увлажнения кожи, бренд С там для того-то. Мы в данной ситуации вот как раз используем вот эту стратегию зонтичного бренда. У нас есть очень мощный бренд, который пока не очень, так сказать, распространен и известен в России. Это косметическая линейка, которая называется Cetaphil. Это продукт номер один на таких рынках, как Соединенные Штаты Америки, Япония, Австралия, ряд стран Европейского Союза. И мы как раз вот под этот бренд Cetaphil сейчас, как под зонтик, подводим продукты, которые предназначены для косметические продукты для ухода за кожей. И у нас, например, будет Cetaphil, у нас уже есть на сегодняшний момент, Cetaphil Restoraderm для ухода за чувствительной кожей. У нас есть Cetaphil Dermacontrol. Это линейка препаратов для ухода за кожей, подверженной акне. В этом году мы запускаем линейку, которая называется Cetaphil Daylong. Это специальная линия косметических средств для защиты от солнца. То есть вот подход где-то вот такой. Ну вот, а с другой стороны, если подойти к вопросам развития компании, сейчас общая тенденция на рынке, вообще в стране и в Союзе, это некие аспекты локализации. Будь то локализация с точки зрения производства, локализация с точки зрения продвижения, партнерства разных сторон. Есть ли у Galderma, у компании по этому поводу планы или уже предпринятые первые шаги? И важно ли это на таком рынке, который во многом завязан на конечного потребителя и на аптеку, на аптечное звено? Коммерческий сектор, да, то есть мы как компания, работающая на коммерческом секторе, на ритейловом рынке, мы не завязаны с государственными программами на сегодняшний момент. Ну и, в общем, наверное, с тем портфелем продуктов, который у нас есть на сегодняшний момент и будет в ближайшие, ну, скажем так, 5 лет, скорее всего, мы не будем проникать вот в эти вот госпитальные и государственный сегмент.
На сегодняшний момент мы не планируем локализации, мы не планируем вот это вот обрусение. Да? На самом деле это связано, ну, во-первых, с тем, что нам это не нужно, да? То есть люди, компании идут, локализуются для того, чтобы либо получить какие-то преференции с точки зрения закупок государства и так далее, либо это требования, которые выдвигает государство для того, чтобы получить возможность играть в тендерах и так далее. Ну, либо в ряде случаев это какие-то вопросы маржинальности бизнеса, да, и так далее. Экономики и так далее. И экономии. Да, безусловно, да. Ну, конечно, когда мы, не знаю, насколько получается экономить, локализуя производство, потому что все-таки здесь играет, безусловно, эффект масштаба, и, ну, есть достаточно большое количество, так сказать, экономических выкладов, что все-таки производство в материнской стране, на материнском заводе, оно в любом случае будет... Ниже. Да, все равно себестоимость ниже, даже несмотря на то, что она номинирована в евро, там, долларах или любой другой валюте. Для нас, на самом деле, я могу сказать, что поскольку мы работаем в дерматологии, на дерматологическом рынке, для нас факт того, что наши продукты, большинство из наших продуктов производятся либо во Франции, либо в Швейцарии, мы получаем еще некое дополнительное преимущество. Вы же прекрасно понимаете, как наши люди относятся к косметике французского или швейцарского производства. Поэтому, безусловно, для нас на сегодняшний момент пока не стоит вопрос локализации. Вы сказали, что все-таки акцент так или иначе сейчас ставите на конечного потребителя, но также много работаете с аптеками. И в том числе активно участвуете в организации и активно участвуете в принципе в конференциях, связанных именно вот с аптечным бизнесом. Почему? На сегодняшний момент связующим звеном между компанией-производителем и конечным потребителем является дистрибуционно-ритейловое звено. Да? То есть это вот эта самая труба, которая заполняется, да, и иногда забирает 100%. Ну. Иногда она забирает 100%, но как раз мы над этим работаем, как раз вот в этой самой коммуникации, в этой самой работе вот с этим самым звеном мы получаем способность регулировать вот эти вот самые потоки, в том числе и ценовые потоки. Дистрибьюторы важны, безусловно, как игрок рынка, без них не деться никуда, учитывая нашу географию, учитывая достаточно серьезную сложность вот этих логистических звеньев. Ну и, в общем, они играют еще роль, безусловно, определенной такой, знаете, как подушки, финансовой подушки, потому что головная боль, скажем так, сбора денег с ритейлового звена, она тоже находится на звене дистрибьюции, оптовой торговли, и за это мы им колоссально благодарны. Но, безусловно, не надо забывать еще и о звене ритейла. Да? То есть это то звено, это то место, где покупатель, собственно говоря, где совершается сам факт продажи. И последнее время, последние несколько лет, совершенно четкий тренд на рынке, что вот это самое звено, оно становится все более и более значимым. И успех любого производителя, особенно производителя, как мы, компания безрецептурных препаратов, косметических средств, играющие на ритейловом сегменте, на коммерческом сегменте, успех зависит от взаимоотношения с аптечным звеном, от тех программ, которые мы вместе придумываем и которые мы вместе осуществляем. И здесь вот мне тоже, наверное, хотелось бы отметить факт, что здесь не может быть выигравшей стороны и не может быть проигравшей стороны. То есть невозможно сделать так, чтобы, ну, грубо говоря, все деньги достались тебе, а аптека была только некой точкой продажи. Но, с другой стороны, бывает неприятно, когда ты приходишь в аптеку или в аптечную сеть на переговоры,
к счастью, в последнее время таких становится все меньше и меньше, и тебе начинают, ну, говоря по-русски, заламывать какие-то заоблачные ценники, да, там, за вход в аптечную сеть, предлагать какие-то совершенно, ну, нерелевантные условия работы, какие-то акции и так далее, и так далее. Мне кажется, что каждый вот этот проект, он на самом деле уникален. И поскольку каждая аптека, она уникальная, каждая аптечная сеть, она уникальна, да и, в общем, каждый регион, он тоже на самом деле уникальный. Поэтому каждый контракт, который мы заключаем с аптечной сетью, нету двух одинаковых. Каждый из них является таким продуктом совместного творчества, когда вот в этом самом диалоге, когда иногда в спорах рождается некая программа, которая будет программой, вот это вот, да, английское выражение win-win, да, которое позволит выиграть обоим сторонам. Да. Спасибо большое. Я бы хотел напомнить, что мы сегодня разговаривали с генеральным директором компании «Галдерма», представительством этой компании в России. Мы разговаривали о том, как компаниям не только выживать, но и развиваться, особенно в условиях того надвигающегося или в некоторых регионах уже произошедшего экономического кризиса, и как не только выживать, но и развиваться и процветать в будущем, чего и вам желаем. Спасибо большое, всего хорошего.